Привет, братва, мы тут все свои. Только вот из ванночки вышел, ну просто не смог уже сдержаться. Потому что вы помните, когда сынок Пети, да будет уже через несколько часов везде, сынок Пети надел реглан с надписью «Россия». Помните, Петя тогда мычал, что говорит, это вертеп был? Ну, он там нечистой силой нарядился. Вона стосується ночі на Хеллоуін, і це був вертеп. Вертепна природа. Хтось малювався чортом, хтось одів цю футболку. А вообще его сын постоянно изображал из себя такого, знаете, ну, типичного такого дурачка в этом, в вишиванке. Ну, для лохов, для овощей. То взяв на себе гріхи людей і дарував нам надію на спасіння. До християнської європейської цивілізації наша країна належить вже понад 1000 років. Але саме сьогодні народжується знову. И наши планы изменить жизнь. Вот это вот он стоит. Каждый год в вышиваночке такой, стилизованная такая хатинка. Такой, ну, наш парубок. Твоих детей. Стати верным другом и товарищем. Любить ближнего. Украину. Смотрит на нее такой, ох, и заливает, да? Согласитесь. Это он опять в вышиваночке, а овощи, наверное, просто текли, да, смотрели на этой, ой-ой-ой-ой, ой, патриот какой. Ну, патриот продолжает проживать в Лондоне и считает себя русским. С утра должен Петя отравиться конфетами своими собственными, написать прощательную записку какую-то там и рошеночкой закинуться, а их же, если употребить чуть больше, то обздец, смерть моментально, ну и все. Петь, сливай воду уже наконец. Все, только овощи у тебя остались, а их все-таки не так много в стране. Русские в Лондоне, ёпта. Самый плотный трёх. Это домой, бэн. Гоша рум, чистый, яркий. Нет, тут, конечно, можно, малёха, эту схему применить, типа сын за отца, там все такое. Не-не-не. Эта гнида рассказывает всей стране, как ей надо жить, как ей надо воспитывать детей. Эта гнида рассказывает, что детям надо преподавать и так далее. И постоянно ему что-то не устраивает. То недостаточно патриотично, это недостаточно патриотично. Так твой сынок русским себя считает? Какое лицемерие, а? Пока. Через несколько часов. Петя должен закинуться рошенкой. И пока-пока.